Бачимось. Ми живемо в найкрасивішому, квітучому місті, але в ньому, як у всіх, є проблеми. Одна з таких проблем транспортні системи міста і подальший їх розвиток. Загальний аналіз транспортної системи по нашому місту. У нас перевізником пасажирів є електротранспорт, 22 трамвайних маршрута, 18 тролейбусних. Загальний парк цих вагонів становить близько 420 одиниць. Вони перевозять близько 40% всього вантажу потоку. Щоденний вантажопотік становить півмільйона людей, а в літній час це в два рази більше. Також є великий автобусний парк. Він налічує близько двох тисяч автобусів різних марок, і приблизно півтори тисячі цих автобусів і маршрутних таксі щодня знаходяться на лінії. Крім того, є електрички, п'ять маршрутів, таксопарк близько двох тисяч автомобілів і громадського транспорту. Всього в місті зареєстровано близько 200 тисяч транспортних засобів. Сьогодні розмістити таку кількість автомобілів на інші методи, щоб можна було швидко доставити пасажирів на місця, і щоб середня швидкість по місту була не 25 км на годину, а на порядок більше. Швидкісний транспорт скайвей, про який далі піде мова. Струнна навісна транспортна система другого рівня для організації високошвидкісних міжміських пасажирських перевезень з експлуатаційною швидкістю до 360 км на годину і провізною здатністю більше 100 тисяч пасажирів на добу. Для того щоб це все свершилось, нам нужно перейти к новим технологіям. Перше це електротранспорт, увеличить количество електротранспорту, увеличить скорость цього електротранспорту. Перейти на гибридные машины и электромашины с точки зрения охраны окружающей среды, чтобы уменьшить выбросы в атмосферу. Поэтому без решения вот этих глобальных вопросов дальнейшее развитие транспортной системы города просто немыслимо. Поскольку наш город вытянут на 42 километра вдоль моря, а ширина составляет порядка 8 километров. То эти три, четыре трассы, которые постоянно загружены, мы не можем их расширить уже физически, и поэтому без дальнейших новых технологий эта задача просто не не, не может быть решена. Ну, одно из таких перспективных направлений – это развитие транспортной системы второго уровня. Это когда транспорт находится над землей, передвигается без каких-либо препятствий, он не имеет ни перекрестков, он не имеет <сёк>, ни, никаких пересечений с другими дорогами. И представьте, мы можем с Котовского приехать в центр города всего за 15 минут. Конечно, для того, чтобы это все свершилось, нам нужно, нужно много поработать и сформировать общественное мнение. Естественно, те финансовые средства, которые имеются сейчас в городе, их явно будет недостаточно. Но учитывая то, что стоимость таких дорог и систем в три раза ниже, чем обычные транспортные системы, ну, стоит руководству и города, департаменту города задуматься над тем, чтобы не, извините, не ковырять старые дороги и тратить просто деньги понапрасну. А просто глобально розробити нової системи і приступіть їх к реалізації. Ці проблемні питання сьогодні стосуються всіх. Кожен транспортні проблеми відчуває на собі. Низька швидкість, пробки, ДТП, перетин з іншими шляхопроводами. Все це гальмує рух при переміщенні з одного місця в інше. Також є ще одна серйозна проблема: люди гинуть під колесами транспортних засобів. У транспортній системі, яка пропонується, транспорт це ефективний засіб пересування, а не джерело небезпеки для кожної людини і всього людства. Також актуальною є проблема і забруднення навколишнього середовища вихлопними газами. За статистикою сьогодні під асфальт закачено п'ять територій Великої Британії. Это означает, что там ніколи уже не вырастут трава, квіти, дерево. Поэтому на смену хотим мы не хотим приходит новый вид транспорта, новая э, совершенно инновационная технология второго уровня, которая, э, которая сегодня уже достаточно заявила о себе в мире демонстрационный центр технологии Skyway находится. Мар'яни Горки, 60 кілометрів від Мінська. Там сьогодні формується демонстраційний показательний сертифікаційний центр технології Скайвей. Кілька слів про винахідника. Анатолій Юницький інженер, автор і генеральний конструктор принципово нового різновиду транспортних систем, названих струнним транспортом Юницького – «СТЮ». «СТЮ» в даний час виводиться на ринок під брендом Скайвей. Небесные дороги. Какие же виды транспорта сегодня будут заменять существующие? Это транспорт, еще раз повторюсь, второго уровня, это транспорт на специальных опорах, это транспорт на специальных рельсах-струнах, который может достигать различные скорости, различные параметры безопасности. Несколько слов хочу об этом сказать. В чем здесь исключительная безопасность? В чем? Анатолий Иванович сказал, я повторюсь, что здесь нет пересечения с другими видами транспорта. Транспорт находится на втором уровне, где никто не мешает ему передвигаться. В этом есть существенный вопрос от наземного транспорта, существенная разница от наземного транспорта. Далее экологичность экология это сегодня весь мир борется за экологию да? потому что повторюсь сегодня экологическая экологичная проблема в мире существует во многих отношениях и в транспорте в том числе так что транспорт второго уровня он экологически чистый у него нет выбросов он двигается на электромеханических приводах это тоже изобретение Юницкого вот, который может достигать различные скорости Первый транспорт, который будет представлен э, в ближайшее время э, Он уже сертифицирован Это городской транспорт называется, Подвижной состав называется Юнибусы да, Перед вами, э, вот так вот они выглядят в двух исполнениях э, Который передвигается на специальных рельсах э, между опорами Либо, как подвесной вариант, э, на рельсах-струнах Предварительно напряженных, предварительно натяженных, поэтому провиса нету, поэтому может развивать скорость и городской транспорт до 150 км в час в городском цикле. Междугородный транспорт, который может соединять крупнейшие города и даже континенты, может развивать скорость до 500 км в час. Можете себе представить, насколько это сократит время путешествия, время поездки в другие крупные города. Насколько это реально в рамках, вот мы говорим сегодня про Одессу, в рамках Одессы давайте более остановимся. Как вы предлагаете, как вы видите в нашем городе осуществление данного проекта? В нашем городе это мы можем говорить об адресных конкретных проектах, которые в принципе мы сегодня лоббируем, которые сегодня мы хотим разрабатывать для Одессы, чтобы в Одессе улучшить пассажиропотоки и грузопотоки. Да? И мы формируем сегодня техническое задание на такие проекты. Например, один из неотложных или самых важных пассажиропотоков или маршрутов – это есть поселок Котовского, центр города. Да? Наверняка сегодня все понимают, что это одна дорога жизни. Если на ней что-то происходит, то прекращается вообще сообщение между поселком Котовского и городом. Поэтому наша задача немножко расширить городские, э, городское передвижение. Это возможно соединение Черноморки и Дофиновки. Да? То бишь это два противоположных э, пункта по побережью Черного моря. Высокая ревность и жесткость шляху, мягкость подвиски и низкий шум при руси – Невисокі прискорення при розгоні, і гальмуванні рухомого складу, відсутність заторів, перехресть, світлофорів, пішохідних перехідів, автоматизована система управління, а також малий час очікування і перебування на дорозі всі ці фактори забезпечують найвищі показники комфортності пасажирських перевезень, транспорту, нового покоління. А сегодня наша задача показать одесситам, что сегодня новая технология готова, прорывная технология готова зайти на территорию Украины и в том числе на Одессу. Поэтому сегодня уже разработан один проект высокоскоростного транспорта, который может соединить в ближайшие годы город Харьков и город Днепр на протяженность 176 километров. Этот проект уже юницким рассчитывается, уже готовится к реализации. И в 2018 году, возможно, при плановом финансировании этот проект начнет осуществляться. Дальше скоростная трасса, которая пройдет через Одессу, она выглядит таким образом. Днепра, из Днепра трасса может пойти через Кривой Рог, это план, через Кривой Рог на Николаев, с Николаева на Одессу. Одесса соединит такие города, как, вернее, с Одессы следующий маршрут высокоскоростной, это на Кишинев, Киев, Львов и северной области нашей, нашей страны. Вот, и опять замкнется на Харьков. То бишь, другими словами, будет закольцовано такой высокоскоростной первый проект, но это не сразу, это все постепенно. Такой проект, в принципе, живой, он сегодня планируется к реализации для того, чтобы показать миру новый транспорт, или четыре вида новых транспорта, два я уже проговорил, еще есть грузовой транспорт и легкий прогулочный транспорт. Да? Для того, чтобы показать миру, для этого в Беларуси строится сегодня показательный комплекс. То бишь, это центр сегодня сертификации и демонстрации всех видов транспорта. Только там сегодня можно посмотреть воочию, как это есть. На сегодняшний день запущена городская, городская городской вид транспорта, высокоскоростной будет запущен в 2018 году, где-то, я думаю, что через год. Каждый адресный проект будет рассчитываться индивидуально. Преимущество этой технологии в том, что затратная часть очень минимизировано, да, то бишь э, капитальные затраты на строительство и опоры подвижного состава э, где-то в 3-5 раз дешевле, чем сегодня затраты на обычный транспорт, да. Вот, э, высокая скорость окупаемости окупаемость затрат, это тоже как один из вариантов. По словам изобретателей, академика Юницкого, сегодня возможно строительство, такого транспорта, когда пойдет серийное производство где-то километр в день. Километр в день это быстро выкладывается... С, с опорами. С опорами да. То есть это высокая скорость на сегодняшний день строительства каких-либо дорог. Ну и для тех, кто уже будет путешествовать, передвигаться подобным транспортом, как я понимаю, себестоимость поездки будет минимальная. Да? Вот проездной билет, скажем Хороший так. Хороший вопрос. Это вопрос на перспективу, но тем не менее эти расчеты тоже есть. Есть такое, такой расчет, и я его сейчас озвучу. Например, высокоскоростная дорога Одесса-Киев когда она будет запущена в эксплуатацию, билет может стоить где-то порядка 10 условных единиц, или на сегодняшний день это где-то 250 гривен. То бишь, другими словами, это сегодня будет дешевле, чем на существующем железнодорожном транспорте, вот, и по скорости будет быстрее и так далее. И вагон, вагон рассчитан на какое количество пассажиромест? Вагонов или подвижного состава очень много вариантов. На ваших здесь как пример выставлен 14-местный юнибус сейчас в Беларуси собираются уже 28-местные юнибусы высокоскоростные которые между городами будут ходить они могут быть до 50 человек не рассчитано насколько я понимаю ну наверное это будет правильно передвижной такой вагон на как сидящие, как говорят, места, так и стоящие. Вот зашли, сколько мест сели, столько и поехали, потому что вес тоже имеет значение, насколько я понимаю, нагрузка на те же э, струны. Будут только сидячие места, однозначно. Почему? Потому что вы в метро ездили? Да. Ага, хорошо. То знаете, интервал движения между поездами, да? Где-то 3-4 минуты. По расчетам Юницкого, череда передвижения подачи следующего юнибуса высокоскоростного может достигать 2 секунды. То бишь, другими словами, ушел юнибус, посадил людей на посадочном терминале и ушел. Через 2 секунды подходит другой. Потому что здесь тоже немаловажный элемент новшества, да, что здесь существует автоматизированная инновационная автоматизированная система управления этим транспортом. Это не просто так сидит водитель, нажимает на педали или там на акселератор газа. Нет, здесь беспилотные проекты, то бишь это все автоматизировано. Это тоже ноу-хау разработки Академика Юницкого. Я вам скажу, что в эту технологию где-то больше 110 патентов, больше... 50 рационализаторских предложений в этой технологии. Процент безопасности какой? 100%. Ух. Смотрите, если даже это называется вандалоустойчивость или стрессоустойчивость, да, если даже будет повреждена опора в каком-то месте, то транспорт не сойдет с рельсов, не перевернется, потому что здесь Предусмотрена противопрокидывающая система на кольоси. Тобі ж он, даже если перевернеться на сто вісім градусів, він не зайдет средств і не упаде на землю. Завдяки своїм технічним характеристикам, транспортна система Skyway зводить практично до мінімуму всі причини аварії на традиційному транспорті. Естакада SkyWay – стійка до злив, рясних снігопадів, піщаних бурь, цунамі, обледенінню, проявам актів тероризму і вандалізму. Підйом шляхової структури над поверхню землі, наявність рейкової калії та оснащення юнібусів противосходною системою запобігають будь-які зіткнення рухомого складу SkyWay. Два роки назад політех заключив договор з громадською організацією SkyWay України. Наш интерес как раз заключается в том, чтобы не просто пропагандировать и рекламировать этот проект. У нас очень прямой интерес. Мы очень рассчитываем получить право на подготовку специалистов. То есть мы хотим изучать, не просто изучать, а делать научное какое-то обоснование проектов. Мы, мы работаем. Мы, наша специфика заключается в том, что мы как раз готовим специалистов. Мы учим, не просто изучаем проблему с научной точки зрения, мы учим специалистам, выпускаем их свет. И мы очень рассчитываем на то, что у нас будет такое право, подготавливать специалистов, изучать эту новую проблему с научной точки зрения. Потому что эта транспортная система представляет собой радикально новое образование. Такого еще рода транспортной системы на планете не было. Потому что это, ну, это как интернет. То есть интернет это отдельно компьютеры, отдельно линии связи. Здесь тоже есть отдельно множество автомобилей, которые передвигаются, отдельно транспортная система и когда они объединяются в одно целое, то получается транснет. Вот как раз идея низко заключается в том, чтобы построить на на всей планете, на всей Земле полностью новую транспортную систему второго уровня, которая называется транснет. И вот именно поэтому мы, нас это очень заинтересовал этот проект, и мы решаем этим задачи. Мы проводим целый комплекс мероприятий. Это мы уже несколько раз принимали участие в международных конференциях, где подробно, детально подходили, рассматривали проблему и транспорта, и проблему внедрения там, транспортной системы. И как раз наша цель, с которой мы получили этот комплекс, как правильно сказал Михаил Петрович, приехал к нам с помощью наших харкизских партнеров из Берлина, чтобы привлечь внимание, привлечь специалистов, мы изучаем потенциал научно-производственный, то есть насколько мы можем взять на себя роль, не просто использовать транспортной системы, но и чтобы мы производили определенные составляющие, определенную давали, ну, чтобы участвовали в этом проекте, не просто только как пользователи. То есть у нас стаканат, есть завод, который мог бы что-то выпускать. И, конечно, мы не будем возить бетон из Беларуси, а будем производить его здесь. То есть мы развиваем и оцениваем регион с этой точки зрения, как потенциал. Транспортная система призначена для міжміських перевезень пасажирів на великій відстані зі швидкістю 500 км на годину. Естакада SkyWay спроєктована з можливістю поєднання з нею багатоканальних ліній зв'язку, ліній електропередач, а також сонячних панелей вітряних електростанцій. SkyWay стане транспортно-комунікаційною мережею, по якій ефективно, безпечно і екологічно будуть переміщатися пасажири, вантажі, енергія та інформація.